Здравствуйте, гости и любимые подписчики канала «Полезные советы и вкусные истории». Я его ведущая Людмила Ломаева. Я делюсь своими советами, которые перепробовала на себе и которые эффективно помогли мне. Наступил сезон простудных заболеваний. Ночами мучает кашель, и как его остановить? Вы перепробовали разные сиропы и препараты, но кашель не проходит. Сухой приступообразный кашель – это не просто симптом, это сигнал человеческого организма. Таким образом, он может сообщать о том, что не все в порядке, и мокрота, которую выделяют слизистые органов дыхания, стала слишком вязкой. Ее трудно или невозможно откашлять. Из-за этого возникают все новые и новые приступы кашля. И какой же секрет, как остановить кашель за один день? Есть 3 способа, очень эффективных. Первый способ простой, это молоко с содой. Да-да, не торопитесь закрывать видео. Дослушайте до конца. Меня бабушка всегда лечила в детстве, и я сейчас пользуюсь эффективно, помогает всем в моей семье. Молоко с содой. Лечебный эффект горячего напитка во время кашля и перебоя в горле у взрослых и детей достигается при правильном приготовлении и применении смеси уже в первые 2 суток после начала ее приема. Питьевая сода обладает отхаркивающим действием в сочетании с молоком. Гидрокарбонат натрия, значит сода, принимают при сухом кашле. Напиток оказывает смягчающее действие на слизистой оболочке горла, стимулирует выделение мокроты. Прием содового молока помогает предотвратить развитие осложнений в виде пневмонии или бронхита, когда инфекция спускается ниже. Компоненты смеси соды и молока смягчают раздраженное горло, способствуют разжижению густой мокроты и активизирует ее выделение из глотки и верхних дыхательных путей. Как сделать молоко с содой от кашля? Напиток нельзя доводить до кипения. Оптимальная температура для приготовления 80-85 градусов. Перед приемом готовый напиток отстужается до 55 градусов. Раствор добавляет не более половины чайной ложки соды. Также можно добавить меда, сливочного масла или настойки прополиса. Их добавляют в последний момент. Перед приготовлением средства в молоко можно вываривать 3-4 свежих плода инжира. Фрукт усиливает полезные свойства напитка. Еще рецепт очень эффективный, но посложнее. Сода в молоке с яйцом и медом при сухом кашле. Куриные или перепелиные яйца в сочетании с медом оказывают смягчающее действие на голосовые связки, поврежденные слизистые оболочки горла. Напиток с добавлением взбитого яичного желтка показан при сухом, лающем кашле, применяется во время бронхитов для снятия боли и облегчения общего состояния. Для приготовления использую следующие ингредиенты: цельное молоко 1 стакан, мед 1 столовую ложку, желток куриного яйца, сода пол чайной ложки, масло сливочное 1 столовая ложка и йода 2 капли. 1 стакан молока нужно вскипятить, снять с огня и сразу же в горячее молоко добавить и размешать 1 столовую ложку сливочного масла, питьевую соду на кончике ножа. Подождать, когда остынет до 40 градусов. Взбейте яичный желток отдельно. Добавьте в смесь. Взбейте в течение 1 минуты. Потом добавить мед. В горячее молоко мед нельзя добавлять. Уже в последнюю очередь нужно добавить 3 капли йода. Получается на вкус приятный гоголь-моголь от кашля. Применяйте целебный напиток по полстакана 3 раза в день в теплом виде. Пьют соду с молоком 2-3 дня до появления выраженного отхаркивающего эффекта. После употребления средства необходимо 20-30 минут полежать под теплым одеялом, чтобы добавить полезным свойствам средства прогревания. Прошу, под видео оставляйте свои комментарии, советы, какие народные средства вам помогают. Делитесь своими советами. Вам не сложно, а мне приятно. Какую бы вы хотели услышать информацию, на какую тему? Помогите себе любимому, а я вам желаю доброго здоровичка. И еще хотелось бы дополнить. Как оказывается, сода очень доступное и недорогое лекарство, которое помогает избавиться от многих недугов. Это простой белый порошок может вам заменить целую аптеку. Раньше сода применялась очень широко,
Но с приходом лекарств в нашу жизнь мы забыли, что есть более безопасные средства для лечения болезней, чем предлагаемая в наших аптеках химия. Сода пищевая обладает действительно очень многими лечебными свойствами и помогает при лечении различных болезней. Это лекарство, которое всегда под рукой. К тому же достаточно безопасное лекарство. Конечно, если у вас нет противопоказаний к применению соды. Пищевая сода, как лекарство, достаточно действенное средство, причем обладает впечатляющими лечебными свойствами. Но всегда помните, даже у самых, казалось бы, безопасных средств есть свои противопоказания.